этой истории, пожалуй, столько лет, сколько существует мир. Из века в век ее рассказывают на исходе дня. Только шепотом, потому что зло рядом, не каждый посмеет обличить ее. Третий день создания мира произвела земля зелень, траву и дерево. Радуясь своему рождению, расцвели цветы. Красоту. Я был бы счастлив сполна, если б хоть чуточку походил на тебя. Я не могу. У меня семья. На помощь! О, Кувшинка! Кувшинка, помоги! Сейчас я тебе покажу! Ну вот. Что тебе? Слушайте. Ой! Thank you.
Долго думал человек, как предупредить беду. И отлил колокол. И звонят звонари во спасение душ наших. Ибо когда звучит колокол, обличается ложь.